Rhyme Nest. Детеныш дракона с пухлыми крылышками, чихание ушло в прошлое с пылкими вспышками страсти. Большие круглые глаза расширились от шока. В железнодорожных часах вспыхнуло пламя. В вагоне-ресторане стоял сладковатый дымный запах. В деревне домики мерцали от жары. Пар поднимался медленно, дым поднимался высоко. Радужные искры озарили небо. Шеф-повара рассмеялись и обменялись взаимными выпадами. Дракон чихнул и постучал, постучал. Ужин подошел к концу. Красная шапочка с таким красным плащом, большие яркие глаза и пухлые щеки. Она бежала через живописную деревню, мимо конфетных деревьев и золота песка. Волк появился с пухлыми лапами. Больше не страшно, теперь есть цель. Они поделились угощениями и спели песню «Помогаю соседям весь день напролет». Жители деревни ликовали от радости и веселья. Солнечный свет озарял всех вокруг. Завели новых друзей, начались приключения. Сидящий на блестящем велосипеде, большие сверкающие глаза, такие похожие друг на друга, пухлые крылья крепко держали руль. По улицам деревни в утреннем свете разноцветные дома ярко сверкали, цветы развивались слева направо. Он быстро крутил педали и громко свистел. В толпе образовались облака, похожие на кексы. Круглые щеки надулись от радостной ликовки. Проезжая мимо конфетного дерева, петух скакал на полной скорости, такой безработный. Папа, черная овца с круглой шерстью, открыл бар на красочной территории. Большие глаза сверкали, пухлые щечки тоже. Соки лились во всех оттенках. Вдоль улицы выстроились коттеджи постельных тонов. Друзья зашли за фруктовыми угощениями. Клубника, манго, апельсиновый десерт сверкала на солнце, чистая и яркая. Дети с радостным настроением пили напитки. Овцы широко и искренне улыбались от радости. Соковый бар сверкал повсюду. Маленькая кошка с пухлыми лапками подсчитал мышей. Без перерыва большие глаза моргали по мере того, как цифры увеличивались. В поле зрения показались домики постельных тонов. Раз, два, три, мыши побежали. Солнце светило тепло, словно утреннее веселье. 4, 5, 6 кошачьи глаза опустились низко, начали раздаваться тихие, едва слышные похрапывания. Мыши бесшумно прошли мимо, не издав ни звука. Кот мирно спал и видел сны. Тишина деревни, мягкие, насыщенные цвета.
щипал мышей без перерыва. Большие глаза моргали по мере того, как цифры увеличивались. В поле зрения показались домики постельных тонов. Раз, два, три, мыши побежали. Пожарная машина мчалась по улице, вой сирен. Вот это достижение! Маленькая кошка с большими круглыми глазами застрял в луже под небесами. Пухлые лапки плескались под дождем. Приехал грузовик, чтобы положить конец страданиям. Лестница, раскинувшаяся в ярко-красном отблеске. Спасение было словно во сне. Кот был в безопасности и мяукнул. Лужа забрызганная, сверкающей синей краскою. Все зааплодировали, какой вид! Подводная лодка погрузилась глубоко под воду, сквозь пузырьки, которые, казалось, все светились. Большие блестящие купола в золотистом свете, разноцветные башни ярко сверкали. Мимо проплыли рыбы с пухлыми щеками, сверкающие улицы под бескрайними просторами. Маленькие окошки подмигнули в знак приветствия. Золотые улицы в волшебном представлении, сокровища мерцали на каждой улочке. Солнечные лучи играли на главном поле. Город золота, чудесная находка. По дороге проехал фургончик с мороженым. Пухлые рожки растаяли под дождем. Большие круглые глаза с удивлением посмотрели вверх. Морозильная камера щелкнула, запасов больше нет. Цветом на рядах с мороженым поблекли. Радужная блестка в крошечных хлопьях. Дети ждали с радостным нетерпением. Грузовик громко посигналил, и все это услышали. Владелец убежал со льдом в руке, замороженный, сливочный, холодный и восхитительный напиток. Летние развлечения распространились по всей стране. Владелец убежал со льдом в руке, замороженный, сливочный, холодный и восхитительный напиток. Летние развлечения распространились по всей стране. Капитан Крюк с таким ярким крюком обследовал
Больной динозавр лежал на земле, скорый поезд подъехал со звуком. Большие круглые глаза и такой медленный хвост, пухлые ножки не хотели идти. Колеса поезда с лязгом проезжали мимо ярко освещенных домов. В свете цвета переливались, врачи махали руками, а медсестры бежали, помогая динозавру с планом. Пар поднимался плавно, рельсы были широкими. Дино улыбнулся и запрыгнул